мой друг, очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, поближе к камину. Располагайся поудобнее, расслабься и слушай. Сегодня мы продолжаем читать поэму Алишера Наваи «Фархат и Ширин». Глава 40. Пленение Фархата. Фархат побивает иранцев камнями. Коварный план. Мнимый Меньшнун. Отравленная роза. Засада. Пленение. Горе Шапура. Что крепость небосвода, лучше ты скажи о ней, твердыня красоты. Когда к осаде приступил Хосров, он вырыть приказал огромный ров и круглый вал насыпать земляной, чтоб с тылу оградить себя стеной. А в это время в крепости армян бил день и ночь тревоги барабан. Дозорных крик не умолкал всю ночь, и глаз никто там не смыкал всю ночь. И факелами вся озарена пылала, как жаровня, их стена. 10-й день в осаде жил народ, не отпирая ни на миг ворот, но к их стене вплотную подойти, людей своих на приступ повести Хосров не мог. На 1000 локтей Фархат камнями побивал людей. Метнет, разбита вражья голова, но он пробил бы даже череп льва. Что головы, попал бы он равно и в маковое малое зерно. Несчетно камни он заготовлял, врагов несчетно ими истреблял. Но если спросишь, как же тот, кто сам привержен был к страданиям и слезам, кто каждому несчастному был рад помочь и обласкать его как брат, кто с каждым бедняком сердечен был, великодушен, человечен был, кто возмущен насилием, гнетом, злом, теперь убийство сделал ремеслом, то мы напомним, проливая кровь, он воевал за верность и любовь, и ужас наводил на тех людей, которых на злодейство вел злодей. Фархат же человеком был, и он самозащиты признавал закон. Да положение было таково: или он Хосрова, или Хосров его. Любя Ширин, ее народ любя, он поступал как муж, врагов губя. А шах Хосров, злодей эпохи той, весь мир топча губительной пятой, бездействовал угрюмо день и ночь, все о Фархате думал день и ночь. Как обезвредить, как его убрать, чтоб двинуть, наконец, нас приступ брать? С Бузург Умидом ночью он сидел, как быть, где средства к улучшению дел, что не решат все тайно, а к утру молва кочует от шатра к шатру, и гневный шах, качая головой, не мог с безликой справиться молвой. Но вот один бесчестный негодяй, хитрец и плут, известный негодяй, кто дьяволу пришел за двойником, нет, дьявол был его учеником, перебежал к Хосрову. День
шах посулил предателю тому, а подлый плут решил награду взять и хитростью живым Фархада взять. Он так сказал: я чувств его лишу, но дать людей в засаду мне прошу. Коварный шах ему, что нужно, дал, 100 человек в броне кольчужной дал. Обходной тропкой двинулся хитрец, помешанным прикинулся хитрец, сорвал он розу, снадобье добыл и розу этим зельем окропил. Он брел нетвердым шагом, как стеня, что каждый стон был языком огня. Безумцем притворяясь, он громко пел о той, по ком он якобы скорбел. И так притворщик гнусный скорбен был, так жалок, так искусно сгорблен был, что лишь услышал песнь его Фархад, и лишь на нем остановился взгляд, он сразу вспыхнул жалости огнем, и сердце больно закипело в нем. Сказал он: кто ты? В чем твоя беда? С какой ты улицы пришел сюда? И кто она, светлейшая из лун, тебя ума лишившая Меньшнун? В меня любовь вонзила скорби меч, как удалось ей грудь твою рассечь. Несправедливым небом я казнен, зачем же твой столь безнадежен стон? Меня в огонь разлуки бросил рок, ужель он и тебя огню обрек? Хитрец, найдя доверие, базар, раскинул лицемерие товар. Подвижников любви, пророк и шах, мы на твоем пути песок и прах. Я имя рек, скорбящий человек, пришелец я из края имя рек. Вела меня сквозь бедствие судьба, забросила впоследствии судьба меня сюда и покарала вновь страдальческую, присудив любовь. Я разлучен был с милой, но пока, хотя б тайком, хотя бы издалека, я мог послать ей вздох или нежный взгляд. Был и таким я кратким встречам рад. Хазров, будь проклят он, да не спошлет ему скорее возмездие небосвод, когда пришел и город обложил, меня последней радости лишил. Там, в крепости армянской заперта, со всеми горожанами и та улыбчивая роза, мой кумир, нет, солнце, озарявшее мне мир. Я тут чужой, я неизвестен тут, мне в крепости укрыться не дают, слову безумца, и меня народ камнями прогоняет от ворот. Отверженный в пустыне я прошу, сочувствия ни в ком не нахожу. О горе, горе, страшен мой недуг, о, если б хоть один нашелся друг. Но ты, кто сам, живя в цепях любви, слывешь проводником в степях любви, ты шах всех униженных на земле, престол свой утвердивший на скале, поверить этой повести изволь, и состраданием облегчи мне боль. Весь вымышлен с начала до конца, Фархадов взволновал рассказ лжеца. Ему казалось, самому себе внимает он, внемля чужой судьбе. И так его расшалобил рассказ, что слезы градом полились из глаз. И он издал, как пламя, жгучий стон, и наземь рухнул, горем потрясен.
мучился во сне. Услышав крик, вскочил в испуге он, забеспокоился, друг его взглянул. Лежит ангелоликий друг, и суетятся воины вокруг, а между них дьявололикий шут поет и пляшет, счастлив дикий шут. Так вот, кем предан был Фархад, так вот, зачем Меньшнуном наряжен урод. Шапур один, а те пришли толпой, как против ста он может выйти в бой. И все они при копьях, при мечах несут Фархада на своих плечах. Тяжелый камень подыскал Шапур, вскочил на выступ, словно горный тур, и притаился. Ждал, пока пройдет, как раз под ним ликующий урод, и бросил камень так, что черепки остались от предательской башки. Есть поговорка: тверд зловредный лоб, но камень разобьет и медный лоб. Рыдал Шапур, осиротел он вдруг, чуть на себя не наложил он рук. Да что Шапур, гранитная скала слезами по Фархаду стекла. Ни к радости, ни к горю свет не глух, летит, как быстрый камень, в крепость слух. Но люди тайно горевали там, несчастье от ширин скрывали там, уверены, что или сойдет с ума, или жизнь свою она прервет сама. Дай чару, кравчий, я лишился сил, меня дурман разлуки